на канале... Здравствуйте, вы на канале Мистер Енот. И это мое 5-е видео. Нет, 4-е. Я хотел в этом видео показать моего кота Пушка. Пушок. Ну да, он постоянно спит. Он уже начинает стареть. Ну, если хотите, в следующем видео я могу показать свою черепаху. Рассказать про нее. Ну, а пока что я хочу рассказать про своего Пушка. Он персидской породы. Он очень... Он бывает, что его все раздражает. Ну и любит играться. Но иногда кусается и царапается. Вот, видите, он играется. Ну, часто всего спит. А потом начинает вечером играться. Это Пушок персидской породы. Что еще про вам рассказать? Пушок, не грызи. Он иногда меня достает. Видите? Пушок, фу. Он сейчас злой. Видите? Он не любит, когда его трогают по голове. Если вы хотите такого кота завести, либо котенка,